Где проходит граница между обычным храпом и опасным апноэ? Банальное ожирение. Это сдавливает дыхательные пути. Бывают еще большие миндалины, проблемы с нижней челюстью. В общем, узкие дыхательные. Когда человек засыпает, тонус мышц снижается, подвижность стеночек увеличивается. Такое, и они спадаются. Возникает острый эпизод удушья, связанный со спадением дыхательных путей на уровне глотки. Мозг при этом спит, посылает дыхательные импульсы, но не понимает, проходят они или нет. Со стороны это так. Попытки дышать нереализуемые. Падает насыщение крови кислородом, вызывается стрессовая реакция. В итоге информация доходит до мозга, он думает, о, кислорода нет, просыпается, подает команду дыхательным путям, человек всхрапывает громко. Вот это механизм. Теперь и возникает две большие группы проблем. Первое, что мозг практически не может спать, что как только он засыпает, дыхательные пути спадают. Нарушение ритма сердца, внезапная смерть во сне. То есть, в общем, это все очень серьезное состояние. То есть сам храп по себе не опасен, да, но он хороший индикатор того, что много причин подумать о здоровье.